Вероника Викторовна. Сейчас я продемонстрирую и расскажу вам методику проведения аускультации легких у детей. Аускультация легких у детей проводится путем герметичного прикладывания фонендоскопа на симметричные участки грудной клетки над всей проекцией легочной ткани. Сам порядок проведения аускультации, он аналогичен порядку проведения сравнительной перкуссии. Точки выслушивания легких те же, что и при перкуссии сравнительной. Желательно аускультацию прикладывать фонендоскоп на голое тело и на межреберные промежутки. Также желательно проводить аускультацию в положении лежа, в положении сидя или же стоя. Это все зависит от возраста ребенка, также от тяжести заболевания. Так, в данном случае ребенку у нас 6 лет, выслушивается плуральное дыхание. Можно отметить, что у новорожденных детей и детей до полугода жизни выслушивается ослабленное дыхание, а детей в возрасте 5-7 лет плуральное дыхание.